Ну что, девчонки, привет! Рада вас видеть. Здесь такие все классные, хорошо подобрали форму. Представьтесь. Добрый день, добрый вечер уже. Нас зовут фолк-группа «Хвоя». Мы группа из Пензы, приехали, поем фольклор в современных обработках. Да, это поп, драм-н-бейс, рок. То есть мы мешаем все, но самое главное остается фолк. Классно. А что ждете от конкурса? Вообще ждем новых эмоций, опыт, ну и дай бог победы. А готовы сейчас спеть здесь, раз ждете новых эмоций? Давайте у пресс-пола споем. Хорошо, давайте.